Здравствуйте, дорогие друзья! Я Наталья Шевчук, и мой блог о рукоделии и канал на YouTube о рукоделии nataliehandmade.ru приветствует вас на новом мастер-классе. Сегодня мы будем делать вот такую куклу. Для этого нам понадобятся искусственные цветы, или это могут быть кружева. Для головы мы будем использовать вот такой пенопластовый шарик. Для закрепления наших рисунков на лице мы будем использовать лак для волос. Чтобы сделать сам макияж, мы будем использовать тени или румяны. А нарисовать глаза, губы мы будем использовать вот такие фломастеры. Это специально для тканей. Такая есть ручка. Эта ручка, это жидкие краски. И надо нам еще будут белые краски. Ну, естественно, кисточка или дотсы для того, чтобы поставить белые точки. Голову мы будем втягивать более плотными колготками. Клей для того, чтобы приклеить прическу, или горячий пистолет. Волосы мы будем делать вот с такой пряжи. Чтобы приклеить носик под капрон, мы будем использовать вот такие клеящиеся полубусинки, ножницы и остальные дополнительные. Для шара диаметра 12 сантиметров нам понадобится круг из колготок. Этот капрон может быть белого или бежевого цвета. Вырезаем диаметром 6 сантиметров, 6,5 и ниткой закрепляем нить у основания. Можно брать вот такими стежками через ткань, а можно и обычными стежками иглой вперед по кругу собрать капрон. Определяемся, где у нас будет центр головы, где будет нос. Вот здесь проходит у нас такая бороздка, поэтому она у нас будет посередине головы. Теперь определяемся, где у нас будет передняя часть и где задняя. Потому что этот пенопласт, он не всегда хорошего качества. Ну вот я выберу, как раз у меня здесь ямка, я ее заклею. Вот эта клеющаяся полубусинка, я ее заклею. Здесь у меня будет носик. И теперь натягиваю капрон и закрепляю его сзади. Прежде чем наносить краску, я закрепляю, покрываю капрон лаком для волос и даю высохнуть, чтобы краска у нас не расползалась. Я размечаю, где у меня будут глаза. Это приблизительно будет вот так по диагонали, где-то полсантиметра или больше. Я размечаю карандашом и потом этой ручкой я делаю ресницы. А именно глаза я делаю более толстым фломастером, который с одной стороны вот такой, а обратный конец его немного потоньше. Теперь более плотными. Вот так я делаю глаза побольше. Кстати, можно тоже вот такие бусинки приклеить сверху. Размечаю предварительно карандашом тоже брови. И я их делаю здесь потолще, но можно делать и потоньше. Красным фломастером, фломастер для ткани, я рисую рот. Пока подсыхает у меня черный и красный фломастер, я делаю румяны. Белой краской наносим зрачки. Для этого можно использовать дотс или кисточку. Если у вас получился немножко большой вот зрачок белый, вы потом можете докрасить еще черным фломастером при необходимости. И ставим вот здесь тоже такие точки. Вот у меня дотс просто очень тоненький. Если у вас есть побольше, чтобы поставить одну веснушку большую, а остальные поменьше. Вот такое лицо у нас получилось. Теперь делаем прическу. Я вот нарезала такие коротенькие
длиной 7 сантиметров нитки. И теперь я их буду вот так на голову приклеивать. Для этого я воспользуюсь горячим пистолетом. И вот так пучком приложу волосы к голове. Если их мало, то можно добавить. Вот мы приклеили в таком хаотическом порядке. Теперь мы обрезаем, подравниваем волосы спереди и сзади. Я нарезала вот такие нитки длиной 40 сантиметров. Перевязала их посередине. Это у меня будут 2 пасмы волос. Но я их буду приклеивать не сверху, а снизу. Вот таким образом. Теперь я их поднимаю наверх волосы. Вот у нас сформировалось вот такой пучок волос. Делим его на 2 части и теперь формируем прическу. Это уже ваша фантазия, как закрутить. Можно сделать вот так вот, с одной стороны и с другой стороны, и оставить эти хвостики. Вот такая прическа у меня получается. Не нужно, я обрезаю. Я украшу еще голову вот такими цветками. Их отрезала. Тело для этой куклы я сделаю следующим образом. Вот сошью вот такой мешочек. Размер у него приблизительно 5 сантиметров. Это 6 сантиметров с допусками. Где-то так. Высота 7 и длина, чтобы вам не считать, приблизительно 21-22 сантиметра. То есть выкраиваем такую полоску ткани и круглое донышко. И все это сшиваем. А в середину я добавила, внизу я добавила синтепон. Вот. Потом я сделала прослойку из лаванды. Поэтому эта кукла будет такой мешочек с лавандовым запахом. Как делать вот такие лавандовые мешочки, я уже вам рассказывала в одном из видео. Ссылку вы найдете в описании под этим видео. А в этот раз я решила сделать вот такую куклу, которая у нас будет еще и с пользой. Она у нас будет с запахом лаванды. И когда она будет стоять в комнате, комната будет наполняться этим запахом. Если запах станет меньше, то можно будет просто вот так лаванду помять, и запах опять возобновится. Но сверху тоже надо добавить синтепона, чтобы кукла хорошо приклеить ей голову. Здесь я собрала ниткой вперед иглой, но мы еще используем кружево для того, чтобы у нас корпус тела куклы было. Беру вот такое кружево 20-21 сантиметр приблизительно. Также его здесь собираю ниткой, распределяю, примеряю, чтобы у нас лента была собрана. И вот можно пришить или приклеить кружево к телу, к ткани. Все равно мы здесь голову приклеим, и стежков видно не будет. Я решила еще добавить вот этот искусственный сюда лепесток. Вот так как бы будет получше смотреться. Я его разрезала, чтобы он был шире. И добавлю еще 2 лепестка. Они будут сзади, их не будет
И приклею с помощью пистолета горячего клея. И теперь приклеиваем голову. Шов у нас должен быть сзади. Вот такая кукла с лавандой у нас получилась. Можете выбирать себе прически, придумывать украшения. И это будет хорошим и полезным подарком к любому празднику. Спасибо за внимание. Подробности в статье читайте на блоге natalihandmade.ru и смотрите видео на канале YouTube «Рукоделие своими руками» Натали Handmade. До новых встреч!